Всем привет! С Дениской приехали на площадь. Он на горке катается. Ветер ледяной, холодно. Так температура вроде бы не мороз, ветер. Просто рядом быть, рядом быть с тобою. Мы с тобою повстречались в марте, ну а может быть в другом апреле. Этот день отмеченный на карте, цвета солнца, запахом сирени. Я в тебе совсем не сомневаюсь, и не знаю, что будет дальше. Всем утро доброе. Погода у нас ничего, нормальная. Снежок летит. Так, вроде морозец маленький, но есть. Вот. Сейчас уже сготовила покушать я. И первое, и второе. Сейчас что-нибудь им испеку своим, потому что мне завтра на сутки. А время еще у нас только 10 утра. А у меня уже все сделано, как говорится. И обед, и ужин, и завтрак. Сварила супчик с масоликом. Из масолика сделала с вермишелькой, с картошечкой. Не с вермишелькой, а с лапшичкой домашней. Сварила рисовую кашу. Вот. Плов, рисовая каша. У меня плов настоящий не получается. Вкусно, я уже попробовала. И вот котлетки сейчас буду делать. Я достала фарш из щуки. Вот сейчас там все смешала. Картошечки туда потерла. Вот, зеленушку пустила. Яичко. Маночки немножко. И, в общем, сейчас пожарю еще котлеток. Ну и посмотрю потом еще, испеку, наверное, чего-нибудь. Хочу вам похвалиться. Мне Сережка только сейчас привез камин. Вы представляете, заказал, и вот из Пензы ему привезли. Сейчас вот начал собирать вот этот вот сам камин. Вот, сейчас покажу. Вот тут у нас хаус. Вот. Это вот начал он его уже собирать. Я немножко протерла. Белый. Ну, шут с ним белый. Конечно, он подешевле. Темные они дороже. Ну, ладно. Все как соберет, покажу вам. Я так рада. Все, только закончила. Вот так у нас получилось пока поставить. Вот, посмотрите, какая красота. Мне так нравится. Прелесть. Так от него тепло идет. Тут разные уровни. Ну, у кого эти камины есть, конечно, не удивляет никого это. Оно меня удивляет, радует. Прелесть какая. Вот так это смотрится. Столик свой поставила вот сюда. Сережка поставил в угол, в уголок кресло. Но пока что больше ничего я не придумала. Вот. Пока сделали так. Мне очень нравится. Я сейчас заодно орхидейки помыла.
полила. Какие были, нужно было полить, полила. Вот. Красиво, конечно, смотрится с этим камином. Хорошо. Вчера бегала в пятерочку. Посмотрите, какую красоту я купила. Их уценили, они нипочем. На Новый год, под Новый год они были 200 рублей стоили, а сейчас они всего 19 рублей. Вот так их уценили, корзиночки. Так они прикольно смотрятся, красочные. Вот, разных расцветок было. Одну сыну подарила, коричневую. Так, вот, например, летом на улице где-нибудь под навес на стол поставить, туда что-нибудь положишь, например, яблоки, что-нибудь такое. Мне понравилось, прикольно так смотрятся. И 19 рублей одна корзиночка, вообще нипочем. Ну, в общем, купила. Испекла я снова пиццу. Вот такая у меня получилась. Это я покупала, у меня в морозилке готовое тесто, бездрожжевое лежало. И вот я ее в пласт сейчас вот раскатала. У меня подносик маленький. Вилочкой натыкала, потому чтобы оно ровно пропекалось оно у меня. Ну и сейчас буду ложить начинку. Это вот второй пласт у меня будет. А первый уже готовый. Сейчас остынет и будем пробовать. Как хорошо на улице. Прелесть. Солнышко. У нас солнца, наверное, месяц точно не было. Как здорово. Маленький морозец. Красота. Снег немножко порошил ночью. Как здорово. Прелесть. Так уже хочется весну. Ой. Красота. Снежок хрустит под ногами. Здорово.